7 пятниц на тиждень – это то, что мы любому, правда? Это стартап-шоу, это Лавика. И это Саня. у нас, как всегда, есть множество интересного, поэтому не пропускайте, а прямо сейчас подключайтесь и подходите к нам ближе. Стартуем. Сегодня в программе… Гаджет, который превращает ваш телевизор в сенсорный планшет. А прозрачный приборный панели для автомобиля. Художник, который малюет дождь. А, кто такие треки? Ууу! А також, как найти кошты на музычные стартап, про це будем общаться спілковатися із виконавцю Лікою Давайте сейчас листать наш календарь. Начинаем мы с даты 1888 года, и сейчас замрите, потому что вас щелкнет фотокамера и получится снимочек ровно через 5 минут вспомнили все Сейчас в детстве. наверное, у каждого был такой гаджет, можно его еще назвать, потому что американец Джордж Исман в этот день получает патент на фотокамеру, которая работает на пленке, скручивается в рулончик и зарегистрировал свою марку под названием а, вот того самого кодека. Як жить без Google? Как? скажите мне, не як. И, до речи, можно исследовать сегодня день народжения Google, бо у 1998 году как раз и была заснована эта компания. Эх, ну как Каждый день и Гугла праздник, потому что ежедневно... мы тут уже. Да, пока вы не огуглились, мы вас тем потому что в 1981 году мы имеем вот такую замечательную именинницу, красотку, разумницу и прекрасную харизматичную девушку по имени Бьонс. Да, да, All the single ladies, all the single ladies. тим часом переходимо до наступних наших зірок. Тепер вже українського походження і темпераменту. Отже, страшне слово під назвою треккі. Треки. Трефінг трек трефік Трекки Трефік треки. Сленк яких-то are so tracky там типа, ти такий екстремальний чувак. Це новий стіль музики видуманий малазійськими тінейджерами. Коли робляться аранжування, є треки. Які багато? Не один трек, а два треки. <гум> у нас в клубах грають треки, а в Естонії грають треки. Тот, хто заїкається, говорить, у мене треки класні, Слушайте, друзі. Все, що має що, що є цей, доріжки це є треки. О, боги, ти бачила це взагалі. Будь ласка, розкажи нарешті цим, цим зіркам, що таке трекки. Да, да, да. Це поклонники, которые в від стартрека і во всім світі вони іменно так і називаються. Час розірвати шаблон. Новий бомбічно-кокосове кокосовий в одному представляє мікс креативних винаходів, фантастичних гаджетів та кульних IT-проєктів у стартап шоу на «М1». И вот, например, один из таких крутых проектов был уже продемонстрирован человечеству. Я такая компания, под названием Explorite, и на краундфатинговой платформе они нам собрали величезную купу хорошей для того, чтобы запустить свой проект. Прокидайся, девчонка! Так вот, вы также не спите, потому что тут далее будет интересно, потому что это автівка, которая будет иметь специальную приборную панель, до которой даже не нужно будет трогаться, которая будет полностью керувати всем, чем угодно. То есть, выходит, теперь, когда блондинка сидит за рулем автомобиля, она может не только краситься за звонить подруге, также еще и смотреть прямо Она на ветровое окно и э, да, руководить машиночкой и рассматривать <с chapits> там всякие разные интересные вещи, например, Maya. где рядом автозаправка или GPS-ник теперь не будет отваливаться постоянно из ветрового стекла на присосочке, а он уже будет являться самим тем вот ветровым стеклом. Вот панель, это все в одном, это и зручное голосовое керование, и також водитель может побачить, куда он будет, куда он собирается поехать, После а еще... маршруты, и данные о показателях шин, между прочим, и э, скорость, скорости, показатели счетчиков, скорости и давление, и уровень топлива. Все это будет прямо на окне. И теперь интересно, ну, только на, на дорогу водитель панели. смотреть будет? Ну и при этом это не будет заважать как раз бачить дорогу и не будет отвлекать. То есть все идеально, можно сказать. И все это будет стоить 239 баксов, если, конечно, вы там зарегистрируетесь и захочете эту речь. Художник Друг... Штарисов, Другому ангелу ты слушаешь? Да, ирландский художник рисует дождь. Пам-пам. Итак, 32 года парня. Зовут его Фрэнсис Мак Крори. И он создает гиперреалистичные картины с изображением дождливых, э, дождливых и пасмурных таких вот себе. Выпускник пиздадей. школы вытонченных в с Белфаста, або с Белфаста, Фрэнсис удостоился награды Королевской академии мистецтва и университета Ольстера. Ну, взагалі, то не будем читать эти википедийные <святые> истории. Лучше просто побачить. Ну, Аж, аж слезы нагуртаются, потому что надзвичайно красиво, и хочется такую картинку собрать. А иду, вот там. и критики говорят, что его стиль уникален и сложен, и обладает он исключительно критическим балансом между визуальным изображением вау, и внутренним вау. ощущением. А знаешь, как намалевать очень быстро такую картину? Ты берешь э, холст, так, малюешься, а потом берешь ведро воды, и ведро воды, и так, жу и все. Или и я, тогда, э, я придумала даже сдачком. больше. Ты рисуешь картину, после накладываешь туда стекло, а после просто льешь воду. <laughs> Вариант-вариант. Взагалі у нас сьогодні п'ятниця музична максимальна, тому ми будемо співати, танцювати, ну, але також дізнаємося про гаш, що перетворює ваш телевізор на сенсорний планшет. Ну, і Знаєте, в п'ятницю ну нікак без поцелуй, тому ми вам розкажемо про суперкльову чашку, яка цілується з вами в момент поки ви п'єте кофе. Де знайти гроші на свій музичний про... процес? На свій музичний проект про це будемо спілкуватися із лікою Богайовою вже у наступній програмі за годину. 60 хвилин, пішли. Ура!